Ладно, всем привет, с вами Лекс. Сегодня мы с вами поговорим о власти, слабоде, спорте, Я говорю про власть, потому что скоро власть будет и на канале Никита Чехалов. Иван Петров, канал. Там на одно видео. Тхэквондистам советую этот канал. Тхэквондистам советую. Правда, там один пока что видели. Чонджи Туль. Муль. Чонджи Муль. Ченджи Муль. Моль. Моль. Вы поняли? И там будет моль. Моль. Я без очков. Кто это тебе подарил харпуну? Ну. Ну так. Я хотел сказать, что в власти кровавые или синие стены. Не стены, а сцены. Стены там тоже имеются, не вставать. Стены во всех играх имеются. Нет такой игры без стены. Найдите реально такую игру со стеной. Без стены. Ну разве что The Forest. Ну там тоже есть стена. Вы меня не поймете, не найдете никогда в жизни игру без стены. И стены. И сцены. И стены, и сцены. Нет такой игры. В любой игре есть либо стены, либо стена. Ну, стен больше в играх. Это я вам уверяю. Хоть все игры на свете обслужите, не найдете игры без стены. Никогда в жизни. Просто никогда в жизни не найдете. Понятно? Понятно? Понятно! Понятно? Ну, понятно. Все, теперь понятно точно. Понятно. Понятно, я сказал. Я спросила, понятно? Я смотрю на тебя. На Диму, там, на кого угодно. На Рому, на Влада. На кого угодно смотрю. Напугались. Вот, если напугались, то самая участь вас ждет в Outlast. Там, правда, глаза светящиеся, у меня не темные. Но там есть, по-моему, какой-то... Когда тебя скидывает монстр, там черноглазый. Черноглазый нига. Черноглазый нига, добрый. Да ладно. Черноглазый нига одобряет? Одобряю! Да. Это я вам советую сахар. Для успокоительного власти. Я уже говорил про сахар. Да. Ну. Как там называется-то? Сахар, точно. Сахар. Наелся. Я помню. Я знаю тебя. Я знаю тебя. Тебя зовут Саша. Или Наташа. Ну, в общем, Нига какая-нибудь. Нига какая-нибудь вкусная.
Ну, в общем-то, я с вами не прощаюсь. Ни в коем случае. Я с вами не прощаюсь, прощаюсь. Нет, я что-то другое хотел сказать. Я с вами не прощаюсь, а приветствуюсь. Хотя я тут приветствовался. Что за фигня? Ну, на улице ночь. Я это барагозю тут на камеру. Иду тут что-то болтаю. Тан-тан-тан. Вы это видели? Вы это видели? Вы это видели? Ты видел? Нига, ты видел? Ты видел? Или не видел? Надеюсь, что ты видел, как я с вами прощаюсь. Бай-бай. Слежу по вопросу слабонервных не смотреть. Не организовать. Слежу.